Каждый день рисую собак. Сегодня я рисую Ауси, австралийскую овчарку. Это пастушья порода, выведенная в США. Признана была в 1957 году. Еще Ауси часто могут пытаться вас спасти из-за своего пастушьего инстинкта. Кстати, у этих собачек довольно часто встречается гетерохромия, когда глаза разного цвета. Также Ауси часто путают с бордер-колли из-за схожей рабочей сути и из-за внешности. Вообще, я первый раз рисовала собаку в диджитале, и думаю, получилось неплохо. Но во время рисования у меня появились проблемы с глазами и пастью, я просто не понимала, как их нарисовать. Пиши, какую породу мне нарисовать следующей. Ну а на этом все, так что пока-пока!